Если бы тогда, 10 лет тому назад, провели референдум не только в Крыму. Я уверен, что даже во Львове бы проголосовали за Россию. Потому что телевизор всегда проигрывает холодильнику. Большинство населения мыслят самыми простыми категориями. Самое страшное, что мы Сорплат... из этого исходили, начиная спецоперацию, надеялись, что мы зайдем, а они там с цветами. Да, здесь... Простите, мы зашли, а они не с цветами. А вы нам теперь опять про Львов. И про то, а что надо нас работать, а вы хотите в так, вы показываете Львов. только, как ракеты летят в сторону России, Украины и, и, бьют по энергоресурсу. Надо обращаться к населению. Очень многие вас слушают, Оля. Надо вас обращаться, слушают. я никоим образом с этим тезисом не спорю. Я лишь рассуждаю на тему того, что надо отказаться от идеи, что нас кто-то ждет в городе Львов. Что мы зайдем, у нас встретят с цветами. Мы на эти грабли уже наступили. И так Ударило нас по лбу, что второй раз уже не хотелось а потому, бы. Что неправильно делали и неправильно работали. Как надо правильно делать и работать. Послушайте, война мало чем отличается от избирательной кампании. Надо обращаться к населению, надо обращаться к солдатам, надо менять точку зрения. Люди должны понимать о том, что присоединившись к Российской Федерации, будет выгоднее жить спокойнее, сытнее, обеспеченнее. И это надо говорить. Десять лет им говорили совершенно другое. Если мы будем это говорить, сопротивление на фронте будет гораздо меньше. Но там мы нет не... друзей у России. Там все, там закончились друзья для России. А что мы И не надо, надо делать, питать воле? иллюзии. Мы вы... освобождаем население, которое дружеским образом относится к России. значит, фигуры. оно там есть. Отодвигаем НАТО от российской оно, значит, границы. Есть или нет, Оля? НАТО от российской Оля, границы. Вы только что сами себе противоречите. Я все время смотрю украинские новости. Некоторые наши передачи там крутят по новостям и просто показывают без комментариев. Вы ждете Россию, вот смотрите, как к вам Россия относится. Мы должны заворо... завоевывать сердца и умы. Для этого совершенно другая повестка должна быть. Потому что президент говорит одно, на телевидении говорят совершенно другое. То есть они на морке, а мы вас любим. А вы думаете, можно победить только огнем? Я думаю, что Это... надо освобождать города, а потом показывать, как выглядят нет, освобожденные нет, города. Это... Вот посмотрите на Мариуполь, а потом посмотрите на ту украинскую дыру, в которой вы оказались. Это, классно. Это гораздо более эффективный метод, чем Это... кому-то там, сейчас по прошествии 10 лет войны рассказывать про любовь людям которые нас ненавидят знаете сколько немецкая германия напечатала в листовок которых сбросили на советский союз 5 миллиардов штук 5 миллиардов штук сжигая дома сжигая людей расстреливая все, все что угодно дело они сбрасывали листовки и говорили о том как будет хорошо когда придет германия это всегда так было. Мы, точно так, работали. мы точно так же работали на территорию посыл. Германии, как, как и они работали. Я на не нас. поняла это сравнение. Германия войне. пыталась нас убедить в том, что Германия нам друзья. Мы себя с Германией не ассоциируем. А, конечно, и ассоциировать себя... не планируем. планируем. У нас планируем. и цели, и задачи другие. Любовь побеждает. У нас христианская страна, с нами Бог. Мы русские побеждаем, потому что с нами Бог. Бог, естественно, с нами, но побеждаем мы не только из-за того, что Бог с нами, побеждаем мы из-за героизма наших солдат и благодаря нашему оружию. А обращаться к тем, кто добивается стратегического поражения России со словами любви, ну просто зачем? Просто чтобы что? Освобожденный Мариуполь живет так, как не живет на Украине никто. Это лучшая и иллюстрация, и визуальное проявление нашей любви в отношении Украины и некогда украинского населения. А вот эти все слова, бла-бла-бла, как если бы мы уже этот этап прошли. Когда я на протяжении восьми лет в Донецке говорил о том, что мы должны сделать из наших регионов витрину, если бы мы ее сделали, возможно, ситуация бы развивалась по-другому. Это точно так. Лучший пример – это когда делом. Но слова тоже нужны, и чувства, и эмоции. Ольга, вы как женщина должны это знать. Я про эмоции что-то знаю, но еще раз, просто даже не хотела бы переводить в шутливую плоскость наш разговор про войну. Ситуация так далеко зашла, нам так тяжело всей нашей стране, так много жертв, так много страданий, что нет совсем никакого желания говорить про любовь. Хочется делать дело – собраться, напрячься и победить. А про любовь, если будет к кому обращаться потом, мы, наверное, скажем. Но главное, нам самим сейчас победить. Мы сейчас уже за русский народ воюем. При всьому уваженні к українців сьогодні ворог вкотре атакував Одесьчину і Одесу, зокрема з використанням різних видів озброєння. Вночі були шахеди. Потім ближче до світанку ворог вже використовував балістичне озброєння, вдарив по транспортно-логістичному об'єкту. Такі атаки по Одесі і по іншим містам звісно потребують посилення нашої протиповітряної оборони. Президент Зеленський говорив про те, що Україні не вистачає на Явних систем протиповітряної оборони, аби прикрити всі наші міста там Харків, Одесу, Запоріжжя, Дніпро. Зокрема, коли ми говоримо про Петріот, і зараз у нас є лише три батареї Петріот. І щоб закрити Україну повністю за оцінками Володимира Зеленського, нам потрібно 25 дивізіонів. Такої до речі, кількості немає поки що жодної в країни з Європи. Проте вже оголошена ініціатива. Пошуку таких ЗРК Петріот для України в цю ініціативу включилися і Німеччина і Британія. Сподіваюсь, що вона буде результативна. Але найбільше до речі, батарей Петріот є у Сполучених Штатах. Сполучені Штати поки що не поспішають до такого кроку з передачею інших Петріотів для збройних сил України. Але є і позитивне. Хоч і запізніла новина про те, що держдеп Сполучених штатів 9 квітня прийняв рішення. Погодити продаж Україні систем забезпечення ракетної системи Хоук і пов'язаних з нею елементів матеріально-технічного забезпечення і підтримки цієї програми. Орієнтовна вартість цієї угоди, яку оголосив Держдеп, сто мільйонів доларів. І нагадаю, що ми отримали оці перші комплекси Хоук. У 22 му році, потім чотири було з Іспанії, потім були ще передачі з інших країн. У жовтні 23-го року було перше, поки що, єдине відео, де було показано використання цих Хоків системи ППО України. Тоді воно було якраз теж поблизу Одеси, де якраз хоки збивали шахеди. І тоді було сказано, що комплекс є достатньо ефективний. Хоча фактично це такий. Архаїчний комплекс, якщо ми бачимо його структуру, але він має досить пристойні технічні характеристики, тому що він може знищувати ракети на відстані ворожі цілі на відстані 50 кілометрів, висота 20 кілометрів, має досить потужну бойову частину, аж 74 кілограми. Але що плюс цієї системи, що є. Значна кількість ракет до цих хоуків, аж понад 40 тисяч. Їх можна власне тоді не економити. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.